Сегодняшняя лекция посвящена вторичной профилактике ишемического инсульта и транзиторной ишемической атаки. Основным направлением вторичной профилактики ишемического инсульта и транзиторной ишемической атаки направлены на коррекцию модифицируемых факторов риска и включают как нелекарственные методы, например, модификацию образа жизни, так и лекарственную терапию, антигипертензивные, антитромботические средства, гиполипидемическую терапию и хирургические методы лечения. Рекомендуется ранее, не позднее 48 часов ОНМК, начало вторичной профилактики транзиторной ишемической атаки ишемического инсульта у пациентов, перенесших ишемический инсульт или ТИА, риск развития повторных инсультов повышен почти в 10 раз и составляет около 25-30%. Риск повторного инсульта наиболее высок в первые несколько недель от его развития, повторной транзиторной ишемической атаки в течение первых 3 дней. В связи с этим вторичная профилактика должна быть начата как можно раньше, сразу после диагностики ТИА и не позднее 48 часов после развития ишемического инсульта. Индивидуализированная вторичная профилактика инсульта уменьшает риск повторного развития нарушений мозгового кровообращения на 20-30%. К нелекарственным методам вторичной профилактики ишемического инсульта относятся отказ от курения, отказ от злоупотребления алкоголем. Рекомендуется лицам, имеющим повышенный индекс массы тела, диета для снижения веса, лечение расстройств дыхания во сне, сонная апноэ, при помощи чрезмышечной аппаратной СИПАП-терапии, обеспечивающей поддержание постоянного положительного давления воздухоносных путей, что позволяет нормализовать ночное дыхание и улучшать дневное самочувствие пациентов с синдромом сонных апноэ. Рекомендуется для снижения риска повторного ОНМК скрининг артериального давления и соответствующая антигипертензивная терапия. Могут быть использованы различные классы антигипертензивных средств с учетом индивидуальных особенностей. Рекомендуется включение в терапию диуретика в комбинации диуретика и ингибитора ангиотензин превращающего фермента. Применение эпросартрана более эффективно во вторичной профилактике ишемического инсульта и ТИА, чем применение нитрендипина. Рекомендуются целевые значения давления ниже 130 на 80 мм ртутного столба для пациентов с артериальной гипертензией и сахарным диабетом или заболеванием почек. Рекомендуется пациентам, перенесшим некардиоэмболический ишемический инсульт или транзиторную ишемическую атаку, длительное проведение антитромбоцитарной терапии с целью вторичной профилактики ОНМК по ишемическому типу, а также других ишемических событий. Выбор схемы антитромбоцитарной терапии индивидуален и зависит от профиля факторов риска пациентов, особенностей клинической ситуации, наличия фоновых и сопутствующих заболеваний, включая сосудистую коморбидность, а также стоимости препаратов и приверженности пациента к лечению. При отсутствии специальных показаний у пациентов, например, ИБС, острый коронарный синдром, операции коронарной реваскуляризации, требующих назначения длительной антитромбоцитарной терапии, включающей ацетилсалициловую кислоту в комбинации с различными ингибиторами P2A12 рецепторов, обычно назначается монотерапия ацетилсалициловой кислотой в дозе от 75 до 300 мг в сутки или клопидогрелем в дозе 75 мг в сутки. Длительная антигипертензивная терапия ацетилсалициловой кислотой в дозе 25 мг и дипиридомолом 200 мг с модифицированным высвобождением 2 раза в сутки. Небольшое преимущество клопидогреля над ацетилсалициловой кислотой наиболее значимо у пациентов с сахарным диабетом, мультифокальным атеросклерозом. Клопидогрель в организме подвергается печеночному метаболизму, контролируемому цитохромом P450 с образованием активного компонента. Вещества, стимулирующие, подавляющие или выступающие в качестве субстрата для цитохрома P450, могут оказывать влияние на его эффективность. Эритромицин и алиандомицин, являясь ингибиторами цитохрома P450, подавляют антиагрегантные свойства клопидогреля. Рифампицин стимулирует и усиливает эффективность препарата. Статины метаболизируются в организме с помощью цитохрома P450 и оказывают влияние на действие клопидогреля. Аторвастатин, ловастатин и симвастатин ослабляют эффект клопидогреля. Правостатин и флувастатин, которые не подвергаются в организме метаболизму с помощью цитохрома P450, не оказывают влияния на действие клопидогреля. Рекомендуется назначение варфарина
Пациентам, перенесшим кардиоэмболический инсульт вследствие клапанной фибрилляции предсердий, механические клапаны сердца, митральный стеноз средней и тяжелой степени, биологические протезы в первые 6 месяцев после установки с целью профилактики повторных транзиторных ишемических атак или ишемического инсульта. Терапевтический диапазон международного нормализованного отношения составляет от 2 до 3. Назначение новых оральных антикоагулянтов таким пациентам не показано. Целевые значения международного нормализованного отношения у пациентов с механическими протезами клапанов сердца могут быть выше в зависимости от вида протеза, его позиции и наличия дополнительных факторов риска тромбоэмболических осложнений. У пациентов с фибрилляцией предсердий и механическим протезом клапанов сердца в митральной позиции целевые значения международного нормализованного отношения при назначении варфарина должны составлять от 2,5 до 3,5. Для пациента с фибрилляцией предсердий и с ревматическим поражением митрального клапана или механическими клапанными протезами в настоящее время единственным методом лечения с доказанной безопасностью является терапия антагонистом витамина К. Рекомендуется профилактика повторных транзиторных ишемических атак и ишемического инсульта у пациентов с неклапанной фибрилляцией предсердий прямыми ингибиторами тромбина и прямыми ингибиторами фактора 10А, которые не уступают по эффективности варфарина, но имеют более низкую частоту внутричерепных кровотечений. Рекомендуется профилактика повторных транзиторных ишемических атак и ишемического инсульта у пациентов с неклапанной фибрилляцией предсердий прямыми ингибиторами тромбина и прямыми ингибиторами фактора 10А, которые не уступают по эффективности варфарину, но имеют более низкую частоту внутричерепных кровотечений. Применение прямых ингибиторов тромбина и прямых ингибиторов фактора 10А не требует, в отличие от варфарина, регулярного контроля МНО. Дабигатран назначается по 150 мг или 110 мг при клиренсе креатинина 30-50 мл в минуту в сутки в 2 приема в дозе 150 мг 2 раза в сутки. Дабигатран назначается по 150 мг или 110 мг при клиренсе креатинина 30-50 мл в минуту в сутки в 2 приема в дозе 150 мг 2 раза в сутки. Дабигатран сильнее, чем варфарин, снижает частоту повторного ишемического инсульта. Кроме того, его можно использовать для профилактики тромбоза глубоких вен и тромбоэмболии легочной артерии в дозе 150 мг 2 раза в день. Ривароксабан рекомендуют принимать по 20 мг или 15 мг при клиренсе креатинина 30-50 мл в минуту 1 раз в сутки. Кроме того, ривароксабан может быть использован для профилактики и лечения тромбоза глубоких вен и тромбоэмболии легочной артерии. Апиксабан рекомендуют применять по 5 мг или 2,5 мг при 2 и более из ниже перечисленных критериев. Возраст 80 лет и старше, вес 60 кг и меньше, уровень креатинина 133 ммоль в литре и больше 2 раза в сутки. Если не показана антикоагулянтная терапия, необходимо проводить терапию ингибиторами агрегации тромбоцитов. Рекомендуется назначение гиполипидемической терапии с терапевтическим режимом, при котором достигается снижение уровня холестерина липопротеидов низкой плотности более чем на 50% по сравнению с исходным уровнем, а уровень холестерина липопротеидов низкой плотности менее чем 1,4 ммоль в литре для пациентов, перенесших транзиторную ишемическую атаку или ишемический инсульт, относящихся к категории очень высокого риска сердечно-сосудистых заболеваний и достижения целевого уровня холестерина липопротеидов низкой плотности, как минимум менее 1,4 ммоль в литре. При оптимальных значениях холестерина липопротеидов низкой плотности менее 1 ммоль в литре для пациентов экстремального риска с целью уменьшения риска острых ишемических событий и прогрессирования атеросклеротического процесса. Пациентов относят к категории очень высокого риска сердечно-сосудистых заболеваний при наличии документированного перенесенного одной из сердечно-сосудистых заболеваний, а именно ишемический инсульт, транзиторная ишемическая атака, острый коронарный синдром, стабильная стенокардия, поражение периферических артерий, а также черезкожное коронарное вмешательство, коронарное шунтирование или другие операции на артериях. По данным обследований, значимая атеросклеротическая бляшка, по данным коронарографии, КТ или ультразвукового дуплексного сканирования, стеноз равен или более 50% в 2 коронарных артериях,
стеноз сонной артерии более 50%. К экстремальному риску следует отнести сочетание клинически значимого сердечно-сосудистого заболевания, вызванного атеросклерозом с сахарным диабетом второго типа или семейной гиперхолестеринемией, сердечно-сосудистые осложнения у пациента с атеросклеротическими сердечно-сосудистыми заболеваниями, несмотря на оптимальную гиполипидемическую терапию или достигнутый уровень холестерина липопротеидов низкой плотности, равный или менее 1,4 ммоль в литре, 2 или более сердечно-сосудистых осложнений в течение 2 лет, несмотря на оптимальную гиполипидемическую терапию или достигнутый уровень холестерина липопротеидов низкой плотности, равный или менее 1,4 ммоль в литре. У пациентов с экстремальным риском представляется оптимальным достижение более низкого целевого уровня холестерина липопротеидов низкой плотности, равного или менее 1 ммоль в литре, для целей вторичной профилактики ишемического инсульта и транзиторной ишемической атаки. Однако в настоящее время убедительной доказательной базы подобного снижения холестеринов липопротеидов низкой плотности отсутствует, что не позволяет рекомендовать его в качестве обязательного. Пациентам экстремального и очень высокого риска рекомендуется поддержание здорового образа жизни и одновременное назначение липоснижающей терапии. До начала гиполипидемической терапии важно уточнить причину дизлипидемии. Гиполипидемические средства включают ингибиторы редуктазы статины, ингибиторы всасывания холестерина в кишечнике, ингибиторы пропротеин-кининовые конвектазы коксинового типа 9, фибраты, препараты, содержащие полиненасыщенные жирные кислоты. Схема лечения, при которой достигается снижение уровня холестерина липопротеидов низкой плотности более чем на 50% по сравнению с исходным уровнем, а целевой уровень холестерина липопротеидов низкой плотности равен или менее 1,4 ммоль в литре, как правило, включает интенсивную монотерапию статинами. Суточная доза статинов при интенсивной терапии для снижения холестерина липопротеидов низкой плотности более чем на 50% составляет для аторвастатина от 40 до 80 мг, для розувастатина от 20 до 40 мг. Терапия статинами должна быть назначена не позднее первых 3 суток от эпизода ишемического инсульта. Ответ пациента на терапию статинами рекомендуется оценивать через 6 или 8 недель после начала приема или изменения дозы препарата. Если целевой уровень холестерина липопротеидов низкой плотности в соответствии с категорией риска при монотерапии статинами не достигнут, следует рассмотреть возможность комбинированной терапии. Рекомендуется регулярно контролировать уровень глюкозы с достижением уровня глюкозы близкого к нормальному 5,6 ммоль в литре. Коррекцию гликемии рекомендуется сочетать с гипоуглеводной диетой и повышением физической активности, назначением индивидуальной фармакотерапии. Хирургические методы вторичной профилактики ишемического инсульта рекомендуется операция, каротидная эндоректомия пациентам с гемодинамически значимыми стенозами сонных артерий от 70 до 99%, на базе центров с показателями переоперационных осложнений менее 6%. Рекомендуется каротидная эндоректомия в течение 6 месяцев от момента инсульта при стенозе от 70 до 99% диаметра внутренней сонной артерии, гомолатеральному инфаркту или транзиторной ишемической атаке. Рекомендуется как можно более раннее выполнение операции каротидной эндоректомии после ишемического события, в идеале в течение первых 2 недель. Каротидная эндоректомия может быть проведена при умеренной степени от 50 до 69% диаметра стеноза внутренней сонной артерии при отсутствии выраженных сочетанных заболеваний, наличии дополнительных факторов риска, например, у мужчин. Рекомендуется эндоваскулярное закрытие овального окна у пациентов с криптогенным инсультом.